Царь – это солнце блистательной славы. Царь – это гордость страны, грозная сила могучей державы, страшный врагам без войны. Царь – это вера и правда святая, звон златоглавых церквей, Русь богомольная, Русь вековая, дедов, отцов, сыновей. Царь – это вдовьи отертые слезы, труд безмятежный в глуши. Царь – это лучшие светлые грезы любящей русской души.